что, по-вашему, означают эти поговорки? Друзья, не разлей вода. Ну, это когда друзья просто неразделимы. Всегда с тобой ходят, тебе помогают. Это значит, наверное, друзья никогда не ссорятся, они лучшие друзья. И никогда не разделяются вместе. Они хотят всегда быть рядом, они очень ценят друг друга. Маленькая собачка всю жизнь щенок. Щенок маленький, а он вырос, и вы все равно считаете его маленьким. А хозяин считает его маленьким, как всегда, как человек. Потому что он миленький, как когда маленький был, он был милый, хороший. Когда вырос был, ну, хозяин думает, что он очень милый и еще маленький. И не может вырасти. Есть такие разные породы. Когда она мало ест. Это маленькая песик, это маленькая собачка, очень маленькая. И она постоянно маленькая. Только она сначала совсем маленькая, потом подрастет, но она все равно маленькая. Собачка уже взрослая, 10 лет, но она еще маленькая. Есть такая порода, что собачка уже достаточно старенькая, но она еще маленькая, как будто младенец. Толочь воду в ступе. Ну, есть такой березовый сок, а его из дерева выкладывают, наверное. Толочь воду в ступе – это когда человек повторяет одно и то же.